В повестке завтрашней сессии Госсовета появился вопрос о согласовании кандидатуры руководителя администрации главы Коми Михаила Порядина на должность первого вице-премьера республиканского правительства. Проект постановления сегодня поддержал бюджетный комитет парламента. Должность в системе исполнительной власти, напомним, стала вакантной после отстранения в связи с утратой доверия Ларисы Максимовой. Также депутаты согласовали законопроект о социальном контракте. Республика станет пилотным регионом, где в течение полугода малообеспеченным семьям будут выплачивать материальную помощь. Проект стартует в Краткеровском и Сосногорском районах. Мы рассчитываем, что по итогам реализации эксперимента есть уже письмо главы Республики Коми в адрес Топилина Максима Анатольевича. Есть предварительное согласие. Уже об этом было сказано в средствах массовой информации. Максим Анатольевич Топилин выступал о том, что Республика Коми тоже обратилась и рассматривается как регион, который со следующего года может получать федеральное софинансирование на социальный контракт. Вот. И если это все действительно состоится, то со следующего года в Республике Коми мы расширим наш эксперимент и надеемся, что он будет реализован по всей Республике Коми. Мы понимаем, что уже есть у нас граждане, которые могут претендовать, я сказал, из этой 1302 человек, которые малоимущими. Уважаемые коллеги, действительно, пособие достаточно большое будет для семей с детьми. Семья, где двое детей, 13 тысяч рублей. Семья, где значит, трое детей, если действительно там они относятся к категории с доходом ниже прожиточного минимума, это уже 18 тысяч рублей в месяц. Сейчас в списке малообеспеченных тех, кто сможет претендовать на участие в проекте, 1302 человека. Напомним, речь пока идет только о 2 муниципалитетах.